дворе был такой, может, вы помните, мяч прокатил, пробежал, оп, и мяч удал. И рядом стадион. Я уже забыл, что где мы там жили. Ну смотри, там у нас же получается сейчас вида Очереди, Молодой Зурап это. Там еще Данила Сила может сыграть. Конечно, мне бы как лично, вот мою, мне бы хотелось видеть ее на такой орбите сейчас, чтобы она ну, в Лиге чемпионов была. Но хотелось бы надеяться, а мы в это верим. Верим? Да. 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 Мы все хотим пожелать команде 19 числа победы с Бенфикой. Да. да. Не слышу. Да. да. Футбольный клуб Динамо Киев поддерживает этот интернат. Сегодня мы приехали вот с Владимиром Федоровичем Мунтяном, который сегодня общался час с детьми, интересно рассказывал, у детей горели глаза. Ну и плюс мы приехали сегодня с подарками от клуба. У нас на сайте клубном проходит благотворительный аукцион, и с этих денег мы купили подарки. Там сегодня вот мы передали этому этой школе интернату, и клуб пытается поддержать этих детей.